Лежа в кровати, наблюдаю небо. Когда засыпаю, бля, на боку левом. Писали, что так отдыхают мудрые. Я думаю, что отдыхают лишь трупы. Так что все старания на смарку. Зато у меня на шкафу болванка. Включу ее, когда не в моготу. Моменте выдерживает в сердце пустоту. Можно выдумать еще что-нибудь. С кем-нибудь что-нибудь где-нибудь подуть. Или накатить вновь в одно лицо. Или накатить вместе с Андреем Жильцов. Но только что-то на душе не сладко. Так что меня выручит болванка. В плане том, что выдаст милый музон. Удержит от того, чтоб стать как Биг Лаксон. Сижу один, ну что за ебатень, мой внутренний континуум еще один день. Погрузился и застыл, как Хан Соло, в карбоните размокло мыло, и мерзко кусками мои носки. Воняют носками, сидеют виски, и крысы съели всю пищу в доме. Надо новой купить в гастрономе, мну тишину, как отрез фольги. Ломит башню, бью анальгин. Сегодня я жалок, одинок и простужен. Сижу совсем, никому не нужен. Изжение где-то в области скуки. В блокнот изливаю все эти потуги. Потом напою и прожгу на болванку. По достоинству оценят потомки. Сижу один с болванкой, верботим. Сижу один.